А давай вместе приготовим вкусное летнее варенье без сахара из абрикосов. Варенье готовится очень просто и получается очень вкусным. И в нем всего лишь 65 калорий на 100 грамм. Для начала мы намоем абрикосы, разрежем напополам и вынем из них косточку. Затем нарезаем на вот такие квадратики и отправляем в любую кастрюльку или сотейник. Нальем немного воды и добавим сахарозаменителя. Ну и варим буквально 5 минут, пока все не закипит. Когда абрикосы начнут потихоньку превращаться в пюре, добавим немного крахмала. Ну вот и в принципе все готово. Осталось только разлить по банкам. Я сделала 2 порции варенья. Одно поблендерила, сделала как пюре, а другое было кусочками. Полный рецепт, как обычно, оставлю в описании. Ну и всем приятного аппетита!